представляют шоу «Уральские пельмени». Если женщина начинает просыпаться в 5 утра, она медленно превращается в бабушку. 5:20 уже. Этого нашел, блядь. Этого нашел, Не блядь. видно ни хера. Я стоит, смотрю, что бежит. Я такой думал сначала андатра или белка. Мишка, Миша, ты что, не спишь? Я сплю, бабушка. Ну, Тупой, прикольный вообще. Только не трогай его, чтобы не заворачивался. Со сгущенкой? Так на, у меня есть. Малиной? Может, с крыжовником? Игорь! Игорь! Миш, ты куда вскочил? А в гараж за крыжовником. Мишка герой, мы тебя вообще никогда не забудем. Заткнись, придурок. Миш, погоди. На тебе вот ключи от гаража. На тебе самки. Это На семейное. тебе вот деньги на электричку до гаража. Вон оно что. Мусор выкинешь там из электрички в окошко. Что, снимаешь его? Да. Глаза открой. Это видео или фото? Это видео. Глаза открой, а то Ну, упадешь. что я могу сказать? Мы сейчас находимся на озере Тараскуль. Съездили маленько, порыбачили. Ну, кто-то порыбачил, кто-то так. Дуру поймал. Я-то поймал. Начинается. Ну, типа, говорит, начинается. Ну, начинается рыбалка. А разговоры будут продолжаться. Ну вот. Сейчас тут шашлык, машлык сделаем. Переночевку сделаем. Вот наша палатка. Моя палатка, в смысле. Ну, тут парни переночуют. Озеро, вот оно. Лягушки, квакушки кричат, мычат. Карась-то ходит, видно его, что он ходит. Но он, зараза, как-то неохотно берет. Надо что-то с ним придумывать. Может его прикормочку другую сделать, там что-то чесночком, маслячком. Диалоги о рыбалке. Тем не менее, рыбалка состоялась, от 0 ушли. Кто-то ушел, кто-то ушел, а кто-то нет. Ну, кто-то и не ушел от 0. А я пока прилягу. Ну, вот ежа поймали, он проснулся, вот ежик. Он пошел пиво пить, что ли. Он не Без знает, головы и ножек. этот ежик. Ну, не, чисто натуральный ежик. Обмана никакого нету, еж шевелящийся, живой еж. Комочек иголок. Вот он ходит по нашей постели в натуре. Тоску наводит. Олень. Ты чай, кофе не трогай моё. Это не еж, это олень какой-то. Вот сейчас я беру его в руки, он начинает сворачиваться. Он начинает фыркать, сворачиваться. В натуре по ебальнику. Вот. Все, его ни лиса, ни медведь, никто не возьмет. Ну я это могу взять. Его, говорят, ночью берут. Ага, курица, зараза. Что ты делаешь? О, шустрила. Он здесь палец откусит. Шустрила. И где у него рожа, да, по имени называется? Вот здесь мышка. Да я уже понял, но так-то с первого раза не понять. Да? Да. Вот сердце бьется. Дын. Да. Очкует, короче. Думаю, сидят, не сидят. О, бля. Нет, тут ни медведь, ни лиса, ни волк не возьмет. Но его уже никто не будет, это самое. Ну, ты колючий, блядь. Это все снимается? Да, это до сих пор. До сих пор снимается. Так, короче, пусть он это отдохнет маленько, мы там колбасы ему оставим. Пускай отдохнет. Поживет ему. О, начал шевелиться. Чувак. Вот, бать, тихо, он раскрывается. Чувак, он голодный, он, блядь, ему, блядь, нихуя не хавал, он, блядь. Ему Женя ходит, правильно? Он на мясо прется, блядь. На, ладно. А там под ним уже есть колбаса. Я дал ему уже колбасу. На, хуярь. Ну, я маленько тоже съем.
Не все тебе, да? Чувак. Че, вообще не ешь? Сыро вареную. Ну ладно.